РШ-4, да, Иваныч? Ну заебись, хули, на одном, блядь, сидит этот, отключение буровой, нахуй, так что, блядь, если он гаснет, то гаснет на совсем, нахуй. Короче, как вы поняли, это снова Сашка. Всем доброй ночи. У нас снова пиздец. Снова, вот как вы видите, ребята двигали, да, не додвигали. Короче, вся предыстория пиздеца. Звонит Иваныч, говорит, Саня, говорит, мы, говорит, оторвали, говорит, энергоблок. Я говорю, блядь, надеюсь, на совсем. И выкинули. Нет, они его просто оторвали. Короче, вот такая вот хуйня. Тут вот идет шестерка. Вот. Она вроде целая, но хуй его знает. Собственно, блядь, зазор. Что, наверное, метр? Да нет, не метр, поменьше. А, ну да, вот уже, да, сдали немножко назад. Вот, короче, да. Ну, наверное, с метра оторвали. Собственно говоря, похуячили нам всю изоляцию. Вот она все. Иваныч говорит, у него тут что-то выбило. Вот. Ну, Иваныча, он мужик-то поживший, его так просто не возьмешь всякой хуйней. Поэтому Иваныч тут же, блядь, выкатил яйца на стол и разъебал обстановку сходу в стиле Чака Норриса, да, Иваныч? Вот. Поэтому такая вот хуйня. Сашка с места очередного пиздеца. Сейчас я попробую с другой стороны заснять вообще, насколько они чуть-чуть проехали. Блять. Так что, когда вот я говорю, позвонил Иваныч, сказал, Саня, у нас ёбнулся энергоблок, я думаю, ну, блять, лишь бы на совсем. А нет, к сожалению, мы его еще восстановим. Такая вот хуйня. Вот тут, собственно, вот так вот. Ну да, вот. Где-то, ебать, наверное, на метр. А что, Иваныч, похуй, давай здесь вот две доски бросим. И там. И там. А там нахуй надо, будем здесь ходить. Ну, кабель, ладно, похуй, беспроводная какая-то получится. Так что вот. А? Wi-Fi. Какой? А, здесь-то? По Wi-Fi, да, будем передавать. Вот. Так что всем сладких снов. Сашка с очередного места пиздеца специально для вас.